Школа Гивина конечно, это не просто какой-то учебный корпус или состав преподов. Это прежде всего люди, объединенные желанием познать жизнь во всей ее полноте и раскрыть внутренний потенциал, который заложен в нас самой природой. Мы как исследователи этого мира и происходящих процессов внутри нас и снаружи. Мы создаем новое, здоровое общество, живущее по принципам взаимопомощи и сердечного, чувственного отношения друг к другу, к происходящему вокруг. И это более зрелое, это взрослое отношение человека к окружающему миру, к себе в этом мире. Для этого мы используем практическую методику, проверенную многовековым опытом практиков со всего мира. Благодаря нашему учителю она адаптирована для современного человека и позволяет двигаться, не отрываясь от социальной жизни, не уходя в какие-то пещеры на годы, не теряя паспорта в Индии и так далее. По-нормальному двигаться. Отличительной чертой современного этапа развития человечества является то, что достичь полной, максимальной реализации заложенного в нас потенциала в одиночку практически нереально. Это очень трудно. Но это вполне возможно в команде единомышленников, где каждый горит этой целью, где каждому действительно интересна жизнь. Почему это важно? Наверняка каждый из нас в той или иной степени ощущает, что в той среде, в которой мы сейчас живем, по принципам потребления, разделенности, на самом деле не так уж и радостно жить, не так уж хочется жить в такой среде, а тем более растить и воспитывать наших детей. Хочется показать что-то иное, другой пример. Вот если сейчас посмотреть вокруг, то мы увидим, что очень много людей постоянно страдает. Многие даже не подозревают, что они страдают от собственного эгоизма. Он проявляется во многих вещах нашей жизни, в том числе в стремлении к постоянным удовольствиям. Нам все время что-то нужно, чтобы почувствовать себя полноценными. Мы все время недовольны тем, что происходит в нашей жизни. Нас постоянно одолевает сонмы, просто тысячи страхов, каких-то там заморочек, в общем, множество тараканов. Мы живем в постоянном стрессе и в огромном, тотальном напряжении. Это вообще сложно назвать жизнью, это больше похоже на выживание. Мы как будто бы несем на себе мешок тяжеленных кирпичей и думаем, что так и должно быть, что его нельзя просто взять, поставить и нормально идти дальше и жить по-человечески. Методика школы основана на работе с эгоизмом. С помощью медитативных практик, благодаря совместной передаче знаний другим людям и благодаря, самое главное, осознанному внутреннему труду по преодолению своих эгоистических программ и реакций, мы освобождаемся от напряжений, накопленных в нашем теле и психике, и начинаем жить по-человечески. И очень помогает то, что мы делаем это все вместе. Причем не просто вместе, а под руководством опытного наставника, который направляет нас, помогает пройти через все тернистые этапы этого пути. Это наш учитель Геннадий, который сам давным-давно прошел этот путь, полностью реализовав себя, и с тех пор помог в этом многим людям. То есть ничего нового я не сказал. Но это известно много тысяч лет назад. И человек очень сильно меняется. Ему вот буквально становится легче дышать. Он видит, наконец-то, что все гораздо проще, чем он считал. И что жизнь — это не борьба, в которой нужно все время что-то делать, а это радостное и наполненное переживание того, что есть, этого настоящего момента. И что он сам не комок страхов и комплексов, а великое и любящее существо, которое обладает невероятными возможностями. И этим всем просто невозможно не делиться. И мало того, когда ты начинаешь помогать другому человеку познавать себя, ты становишься настолько счастлив, как никогда раньше. Когда ты был там сфокусирован только на себе и на своих собственных желаниях. Это и есть служение людям. И именно оно открывает путь к истинному осознанию себя и смысла своего существования.
Конечно, существует иллюзия, что это путь исключительно радости и счастья. Но на самом деле здесь бывает очень трудно, потому что освобождаться от эгоистических привязанностей, различных заморочек, страхов, тараканов, от всего того груза, который таится в нашем подсознании, очень тяжело. Очень трудно бывает идти на преодоление своего эго. Кто это пробовал, тот точно об этом знает. Но этот труд всегда окупается, потому что, очищаясь от своих эгоистических сценариев, мы начинаем видеть и понимать этот мир иначе. Мы словно просыпаемся и начинаем понимать, кто же мы на самом деле. И при этом меняется наше восприятие, начинают краски становиться ярче, чувства острее. И мы словно погружаемся в то чистое, объемное восприятие, которое было у всех нас в детстве. Мы начинаем понимать, что нету никакого «я» и этого мира. Нету никакого разделения. Я и есть этот мир. В каждом из нас заложен огромный потенциал, огромная мощь и сила, которую мы не знаем. Мы на самом деле не знаем, кто мы есть на самом деле. И вот этому действительно стоит уделять время своей жизни, чтобы раскрыть это. И сейчас уже весь мир пробуждается. И это очень круто. И в интернете повсюду ролики и с пробужденными, и с просветленными мастерами, которые призывают людей познать себя, объединяться и сделать этот мир действительно тем местом, в котором хочется жить, в котором хочется заниматься самоисследованием. Ведь только для этого этот мир и создан. И в школе Гивена мы строим среду таких людей, которые посвятили этому пути всех себя и всю свою жизнь. И попутно мы продолжаем строить нашу учебную систему, которая уже помогает тысячам людей по всему миру начать жить сердцем, пробудиться и продолжать двигаться по пути самоисследования и реализации. И именно для этого мы продолжаем строить учебные центры по всему миру. И да, у нас не все получается гладко. Да, мы совершаем ошибки. Ведь мы обычные люди. Но те результаты, которых мы уже достигли, когда буквально на глазах у тебя пробуждаются люди, они так вдохновляют. И поэтому мы продолжаем развиваться и помогать в этом всем, кто к этому готов. Поехали. Сам герой. Геннадий нас провожает.